красивее всех. Меня с ума сводил твой тихий смех, с ума сводил твой нежный смех. Всем добрый день. Видите, я сегодня не одна. Я сегодня со своими девочками. А почему я их взяла вам показать? Потому что в последнее время мне часто присылают такие вопросы. Ира, смотрели твое видео, кто у тебя так храпит? Вот они, те, кто храпака дают. Девочки мои, сейчас я вам покажу. А вы что подумали? Думаете, мужик какой-то у меня тут под боком храпит? Нет, это девочки, не мужик. Но я сегодня хочу наконец-то сказать вам, что я уже с интернетом. И, как всегда, как обещали, утром ребята интернет сделали, за что я хочу их поблагодарить. Огромное-огромное им спасибо, что они всегда отвлекаются и делают нам интернет быстро. А также хочу поблагодарить всех, кто просил за нас, кто добивался, чтобы нам быстро сделали интернет. Так что теперь мы со связью. Ну, я еще вот по какому вопросу сейчас это видео делаю. Я хочу спросить, нужны ли кому-нибудь для ребенка коньки? Может быть, все-таки дети у нас где-то ходят, катаются. Есть же ледовые дворцы на текстильщике. Я не знаю, работает он там или нет. Но, может, где-то есть каток, и все-таки дети ходят. Но пропадают вот такие коньки. Сейчас посмотрю, какой размер. 28-й. Маленькие, на маленькую девочку. Вот такие вот коньки у меня есть. Так что, если кому-то нужны, пишите. Я вам их дам, подарю или как там сказать. Это тоже гуманитарная помощь. Просто вот не могу найти, кому их дать. Раньше у нас дети тоже тут катались, ходили он там в балку, которая между нами и Александровкой, там катались. Ну, сейчас же знаете, что опасно, дети не ходят. Может, все-таки где-то работают какие-то катки, где-то, может, в безопасном месте, возле домов есть катки, и пропадают. Просто обращайтесь. Ну, а я пойду еще раз, третий раз, к одной из своих старушек. Никак не могу застать ее дома. Вот ношусь с ее тормозком, со сладостями, которые они вечно просят, ждут, а вот застать дома не могу. Пойду третий раз. Бог любит троицу.